Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Нужно поскорее найти выход. Здесь вот она, допустим, может быть лежать. Нет, ее тут нет. Здесь нет. Там пароль с запиской, но он нам сегодня не пригодится. Так как мы сегодня будем через секретную выходить. Так, смотрим. Ну, нифига. Нифига. Так, шкафчик у нас запаролен. Проклятие. Генератор, и когда он откроет дверь, будет один пароль. Главное все закрыть. Закрываем. Отлично. Повезло. Надеюсь, В нашей комнате не исполнилось капканов. Сидим. Звук прибавим. Так. Кстати, сегодня на этом видео будет необычная превьюшка. Я в уголке поставлю логотип моего канала. Типа, чтобы вы знали, что это никакая там не подделка. Пока он занят, у Это меня есть время заглянуть в его именно комнату. мое видео. То есть в уголке сегодня у нас теперь будут такие превью. То есть в уголке у меня постоянно будет стоять аватарка моего канала. Там 4.1.6 пароль. Отлично. Кто-то был? Нет, здесь никого не было. Тебе показалось. Ну, вроде все на месте. Давай. Мне от тебя только пароль должен был на двери. А сейчас нужно будет жестко спидранить, потому что мы сейчас будем брать кусочек льда, растапливать его, и нужно ключом сразу открыть дверь, взять рычаг и положить сразу этот рычаг в коробку. Вот, то есть нужно будет жестко спидранить. Вот здесь ручка оказалась. Открываем, выключаем. Открываем. Капкан здесь. Хорошо, я тебя вижу. Вот сюда нам нужно будет положить инструментальный ящик, который потом унесет Максу, получается. И там мы положим ему туда рычажок. Хотя, когда я проходил ту главу на секретную концовку, рычажок я нашел, кстати, совсем в другом месте. Блин, я ж зала наиграл, здесь Макс. Может, это какая-то путаница? Ну, хотя сюжет здесь, да, здесь сюжет такой замудренный немного. Но это и дает такое понятие. Кстати, сори за звук, потому что озвучиваю я на улице. То есть я сейчас иду на улицу, поэтому сори за звук. Если слышишь там гул машин каких-нибудь, просто я иду на улице, озвучиваю. Твою же. Твою же. Это звук. Твою же. Теперь спидран. Рычажок берем сразу и кидаем в коробку ему. Давай, быстрее. Все, отлично. Отлично, просто отлично. Теперь закрываемся. Надеюсь, я все закрыл. Надеюсь. Тут орут дети. Поэтому сори, если слышно их крик. Потому что, я никак не поделаю. Потому что видео нужно выложить сейчас. И поэтому пришлось озвучивать в таком не особо удобном месте. Поэтому за звук еще раз извиняюсь. Здесь кто-то был? Не, ты не должен ничего заметить. О, привет. Так, что ты ржешь? Что ржешь? С тобой как будто такого не было. Точно. Ну да, не было. Ладно. Или это было, но это просто он раньше. Это он раньше, я понял. Это с ним было, но это они поменялись телами. Все, я понял. Я разгадал тайну. Короче, идем. Все, забрал ящичек. Теперь надо запомнить, что
Вот эта дверь была открыта, потому что я постоянно забываю ее обратно закрыть и тем самым проигрываю. Обидно. Очень не хочется проигрывать, если честно. Проигрывать вообще не хочется. Потому что мы же теряем жизнь. Теперь разрезаем ведро. Кстати, вот там я не понимаю логику. Можно же просто руку протянуть. Или взять что-то такое, что-то такое длинное, спихнуть. Оно останется на воде, так как там решетка. И все. И мы с решетки поднимем. Боже, где логика? Я не понимаю. Так, так как... Так. Бум-бум. Ладно, короче, если честно, сейчас такого ничего особого не будет. Я сейчас буду просто проходить. Смазали. Отлично. Все, выключили. Сейчас будет громко. Ну, зашумим, он заодно и придет. А то без него мы игру пройти не сможем. Тогда нужно сразу все закрыть. Сразу... ну давайте там банки спросим. Может быть, даже успеем еще и... Ну, давайте птичку. Все-таки рискнем и попробуем успеть это сделать. Давайте еще что внутрь заберем. Шкафчик забыл закрыть. А это важно, закрыть шкафчик. Это очень важно. Закрываемся. О, успел. Он сейчас выйдет, как в 4 главе. То есть из этой железной двери. Смотрите, как он будет выходить, оказывается. Идет. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был, здесь никого не было. Кто закрыл дверь? В смысле, кто закрыл дверь? А, блин, я вспомнил, это вот. Вот я только что там, я потом, когда буду монтировать, поставлю туда скрин. Ну, вы посмотрите, я вспомнил. Я там поставлю и обведу, если что. Да, она была открыта. О, какой молодец, все закрыл. Молодец. Ставим... закрыт. Вот сразу ключики нашлись. Хотя как они в один и тот же замок пролезли? Нелогично. Но хотя вот игра «Метель» одна из самых моих любимых, потому что она очень атмосферная, такая прикольная. Мне нравится эта игра. Хотя она телефонная, и это первая прям такая хорошая телефонная игра. То есть это относится к такой категории игр, которая телефонная и очень хорошая. Ведь очень хороших телефонных игр мало. Очень мало. И это прям вообще бомба. Забыла, что тут не надо будет обогреватель потом включать, так как его тут еще нету. Тогда вводим так, 24 вольта. Включаем, и потом вот я сейчас достану эту штуку, и сейчас вот на этом моменте он уже должен примерно раствор ML245. На этом моменте так, не сможем рычажок задвинуть, так как у нас нет рычажка. Вот на этом моменте он уже должен говорить, так как я эту главу и просто так, но и на секретную целых 2 раза проходил. Поэтому я уже знаю, что тут да как. Вот, да, вот я про это говорю, что он будет говорить, кто это там шумит. Это очень интересно, что он уже вышел и опять зашумели. Двойной шум, хотя двойной шум в игре запрещен. Странно. Сами запрещают двойной шум, а сами ими пользуются. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Да, блин, прикинь, ты не единственная.
Попробую позвать на помощь, если кто-то Блин, будет проходить когда мимо. он уже придет? Как-то он очень долго едет. Меня уже бы схватили и убили, пока он едет. Когда? Сейчас он, наверное, придет, потому что был этот пшик лифта, это значит, что он уже приехал, и сейчас будет обратно ехать. Это меня радует. Что там, мне взбесился? Аж экран затрусился от его криков. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся Нужно обратно. сваливать через канализацию, блин. Как бы я понимаю. Заперто с другой стороны. Блин, логично. Кто-нибудь помогите! Погоди, Кто-нибудь помоги. сейчас открою. Погоди, сейчас. Ага, Бегом. видели? Спасибо. Видели? Я уже думала, не Он выберусь там отсюда. выбежал. Вы видели? Или вы Бежим не подальше видели? от этого места. Так вы видели или не видели? Шутка года. О, мы прошли. Ну, мы прошли. Вы сбежали от меня и помогли выбраться другой жертве. Ну что ж, ребята, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки обязательно, пишите комментарии обязательно. Подписывайтесь на мой канал. Мы эту секретную концовку прошли за 10 минут. Это очень даже быстро. Ну что ж, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. И всем пока-пока. До скорых встреч.